Интересный факт, о котором вы, возможно, не знали, это ацтекский свисток смерти, издававший свист смерти, один из самых страшных звуков, заставлявших людей испытывать сильное чувство страха. Впервые этот странный предмет в форме человеческого черепа был найден археологами в 1999 году внутри храма Кецалькоатля на месте ацтекского города Тлателолька в Мексике, в котором ацтеки совершали человеческие жертвоприношения. На момент открытия ученые думали, что это просто украшение, но 15 лет спустя случайно подувшие в него исследователи выявили, что это необычный музыкальный инструмент. Исследователь, который первым дунул в свисток, так испугал своего коллегу, что они оба заплакали и дали клятву больше никогда не дуть в него. По звучанию он напоминает душераздирающий от боли крик человека, из-за чего и получил свое название. Свисток смерти ацтеки использовали как инструмент устрашения в битвах во время войны, а также в ритуальных целях во время человеческих жертвоприношений в честь бога ветра Эекатля. Этот звук считается самым страшным в мире.